Всем доброе утро. Смотрите, кто сегодня со мной. Ты кто? Кто сегодня не в садике? Ты не в садике, да, Арсений сегодня не в садике. Сегодня решили его не водить в садик, потому что что-то он покашливает. Кашлял сильно с утра. Решила не рисковать, чтобы, знаете, там в обед не позвонили, не сказали, что типа забирайте. Поэтому оставили его сегодня дома и уже вместе с ним поедем на день рождения, но заодно еще заедем в поликлинику. Нам нужно. Хочу его отвезти, показать нашему педиатру, потому что все-таки не нравится этот кашель, поэтому пусть посмотрит, послушает. Он, конечно, вообще не любит врачей. Будет это все очень громко происходить. Надеюсь, что у него все будет нормально, и нам примерно скажут, серьезно то, что у него сейчас с кашлем или нет, или можно ходить в садик. Так что вот, у нас тут куча заболевших. В общем, ветрянка, видно, гуляет в садике, и вся ветрянка выдалась на наш праздник, да. Да, длиннющая палка, да. И вот сейчас всех рубит один за другим. Так что не знаю, сможем ли мы вообще как-то избежать этой ветрянки. Потому что это чувствую, как, знаете, повезет, не повезет, лотерея. Будем пузырики пускать? Да? Пузырики будем? Пришли подстричь Таську когти. Сеня тут уже успел обжечь себе ручку. Ремонт здесь сделали, здесь раньше немножко по-другому все было. Мы, наверное, год не были, уже даже чуть больше. Поедем на автобусе. Прячемся от солнышка. Пришли с Арсентиком в поликлинику. В общем, у него он кашляет, такой сухой кашель снова начался. И мы тут к нашему врачу записались. В общем, нам прописали ингаляцию
пульмикортом. Я думала избежать пульмикорта, но, видите, не удалось избежать пульмикорта. Так что будем пульмикортом лечиться. Так что вот сидим пока в поликлинике, ждем Лешу с Тёмиком. У нас на улице прям жаришка, да, Рош? Я прям сняла пиджак, не был пиджак еще, в одной жилетке хожу, очень жарко. Мы уже с детками пришли в детский сад собирать Артемия. В общем, встретила мамочек, тех деток, которые не придут. Ну, Сенечка, иди сюда. Сень, туда не ходи. Сеня. Передали нам подарки для наших именинников. В общем, все подарены, но жаль, что друзей будет мало на празднике. Вот у меня Орошка лялякает. Арсентий, оказывается, не убежал, он пошел за машинкой, которую хотел. У человека все схвачено. Где он? Вот он. Красавчик мой идет. Какая у тебя красивая машина. Это пожарный, да? Ой, какая красивая. Бип-бип. Не надо только носить больше машинок. Играй с этой, которую ты взял. Да. Угу. Мы уже приехали в развлекательный центр Замания. Детки уже почти все встретились из детского садика, по крайней мере. Здесь огромный комплекс. Много всяких лазилок. И сегодня не очень много детей из-за того, что все-таки будний день. Я сейчас возьму стульчик для Ароши, и мы его посадим. Так, вот там комнаты для празднования. Здесь бар. Ну и аниматоры. Пойдем поиграем. Смотри, там есть разные зоны, где можно играть. Да твоим ножкам холодно здесь бегать. Иди сюда ко мне. Шарики, да. Аккуратно теперь спускайся. Ого-го, давай, царь горы. Не, вот здесь по лестнице спускайся.
О, забил. Самому с собой хорошо получается играть. Давай. Давай, ударь. Так. Хоп. А, забили. Рош тут тоже играет, да, Рош? О, давай, отбивай, давай. Оп. Оп. У нас вроде как должен аниматор скоро быть, то есть наше время уже, но почему-то нашу группу еще не забрали. Мы тут хорошие сидим. Деток уже забрал Амонкас, аниматор, а мы тут с Арошкой гуляем и пытаюсь его уложить спать, он уже хочет очень сильно спать, поэтому гуляем, вот, укачиваемся. Я его накрыла. Теперь мелкая вода, повелителя, Раз, два, три. Ура! Все, у нас праздник подходит к концу. Буду на сегодня с вами прощаться, монтировать это видео. И до завтра. Всем отличного настроения, хорошего дня. Пока-пока.